девчонки, всем привет. Снимаю? Да, снимаю. Я сегодня давно не гуляла уже в этом месте, решила пройти Иду из магазина. И просто увидела, что нашу любимую посадку вырубают. В общем-то, да, не только вырубают, но и засоряют. Где прошло мой... Прошло мое детство где были все его шульки очень-очень какие-то на самом деле Но здесь очень красиво все равно я просто иду там вон березки здесь вот дубы и это ли очень красивая здесь были елочки они вон уже такие стали плохие ну, а тут у нас что? Это тоже вырубка полным идет. Раньше вообще не было видно тот асфальт. Я тут по асфальту иду, да, а там параллельно идет еще один асфальт. Его тоже не видно. Кстати, сейчас зайдем и посмотрим. Может быть, терн. Мне недавно сказали. девчонка сказала, что сделал варенье стерна, что он как раз совсем недавно созрел. А там еще одна будет аллея. Там, кстати, бегают дети в этих постройках, играют. Вот. Маленький. И прям так бегают -то высоко. Скажем так. Я не знаю. Увидите его, нет? Если приближу. Ну вот. Да. Пока что-нибудь не случится, наверное. Тогда только закроют здесь все, чтобы никто не мог сюда ходить. А сейчас пока ходят все, кому не лень. А вот. Я не буду называть это место, где я нахожусь, потому что, ну, наверное, это будет некорректно с моей стороны. Хотя, если кто-то увидит, и кто-то знает это место, то он поймет, о чем я говорю. Здесь у нас было футбольное поле, кстати, вот как раз вон ворота стоят. Вот они сами делали. Вон там идет вторая аллея. А здесь я подошла и смотрю, терн, но он уже плохой. Я, в принципе, так и думала. У меня просто не было времени до этого как-то забежать сюда. Поэтому я сейчас быстренько зайду на одну аллею, покажу вам ее. Самую красивую аллею, которая, наверное, которая есть, была и будет в моей жизни. И никакие другие аллеи уже с ней не сравнятся. Какие они у меня, если они будут другие какие-то, да? Вот. Но это самое красивое. Вот камера телефон не передает красоты вот это на фотку наверное ставлю это все желтое реально просто желтое я обожаю это место она на самом деле олень небольшая такая да вот буквально я стою в начале и вот продолжение вот но я обожаю это место ну, в общем, все, я уже сейчас выхожу из этого места. Я пойду домой. Так что это такое минута ностальгии, что ли. Березки. Здесь, кстати, растут липы, и я хожу здесь, э, собираю липу для чая. Вот. Так что вот так.